I <laughs> do Добрый вечер, или как у нас шипитовки говорят, шалом. И сейчас я предлагаю вам поздороваться друг с другом, потому что город небольшой, и даже порой мы встречаем знакомые лица. Да, здесь мы все друзья. И давайте повернемся друг к другу и скажем такое хорошее приветствие, которое означает пожелание мира. Повернемся друг к другу и скажем, шалом тебе. И заодно можно познакомиться, поздороваться, пожелать доброго здоровья, всего хорошего. И сегодня мы по-настоящему в такой чуть-чуть снежный день ощущаем приход весны. Ведь действительно солнышко сменяется еще дождиком, да? Или пасмурный день с утра, а к вечеру смотрим и ясное небо. Небольшая приморость ночью на теплый денек. Время, когда все вокруг оживает. И не только в природе, ведь оживаем и мы, правильно? И в нашей душе все оживает, и мы рады вас приветствовать на весеннем, праздничном, еврейском, творческом вечере. И, друзья, у вас очень теплая, добрая атмосфера, и очень приятно и радостно выходить на эту сцену. Но давайте с вами договоримся так чтобы когда приходят здесь артисты, выступают, танцуют, здесь будет множество-множество подарков для вас. Вы их встречаете то теплыми аплодисментами, хорошо? У нас необычный концерт. Мы с вами будем здесь и общаться, говорить, смотреть, но будем и в чем-то участвовать. И у меня первый вопрос. Скажите, участвовали ли вы сегодня в лотерее праздничной? Если участвовали, помашите ручкой. О, вот эта лотерея будет, наверное, очень веселой и хорошей. А скажите, пожалуйста, может быть кто-то из взрослых не успел поучаствовать в этой лотерее? Поднимите ручку, если вы не успели заполнить лотерейный билетик, и к вам подойдут, и вы сможете на месте здесь заполнить. Поднимите ручку, чтобы мы вас увидели. О, здесь вот я вижу, к вам сейчас подойдут. Добрый вечер вам заодно. Видите, как мы так будем с вами общаться, ближе знакомиться. И пока вот, ребята, к вам подходят, поднимите выше ручку, чтобы вас увидели, кто еще не заполнил лотерейный билетик. И сразу вас хочу предупредить, что сегодня лотерея особенная, праздничная, и вас ожидают хорошие подарки. Но мы очень хотим, чтобы вы их получили, те, которые выиграют. Да? Для этого нужно лишь одно. Ваше хорошее настроение и дождаться завершения концерта. Потому что розыгрыш будет проводиться в завершении концерта. Вы не против. О, очень радостный, хороший у вас звездал. Поэтому и я не против, поэтому будем продолжать. И вы знаете, друзья, город Шепетовка совсем не случайно встречает такой еврейский музыкальный вечер. Ведь история города очень богата и многогранна. И здесь проживало много украинцев, много русских, много поляков, много белорусов, но а также и еврейские семьи, правда? И мы видим, что в истории Шепетовки есть такой интересный колорит. Да? такой местечковый. И вы знаете, сегодня мы будем с этим больше еще знакомиться. И вы знаете, город Шепетовка, помимо всего, еще и знаменитый город. Вы об этом знали? Скажите, кто знает, что Остап Бендер здесь кое-что говорил? Говорил, да? Вы знаете, даже такой знаменитый, известная личность Остап Бендер, он говорил, «И вообще, последний город Земли — это Шепетовка» о которые разбиваются волны океана, о, как романтично. Наверное, после этого многие посмотрят такой легендарный фильм "Золотой теленок", да? Придут домой сегодня же семейный вечер будет для просмотра. И вы знаете, первый подарок для всех вас этому знаменитешему хорошему городу и для каждого из вас это песня. Этот город самый лучший город на земле. Приветствуйте! Разноцветные веснушки, белые болты. Этот город, просыпаясь, смотрит в облака. Где-то там совсем недавно спряталась луна. А теперь взрывают птицы крыльями москов И куда-то уплывает белый пароход. Этот город не похожий ни на что вокруг. Улыбается прохожий и за пять минут Помогает человеку верить в чудеса Распускаются фонтаны прямо в небеса И я не знаю, где еще и на этом свете есть такая же И я, пожалуй, отпущу попутный ветер и Останусь навсегда, Я не знаю, где еще на этом свете есть такая железно, я, пожалуй, отпущу попутный ветер И останусь навсегда. Яркие желтые трамваи розовые сны Он как будто нарисован мелом на стене Этот город самый лучший город на земле И я не знаю где еще На этом свете есть такая же весна Я пожалуй отпущу Ветер, и останусь навсегда, я не знаю, где еще на этом свете есть такая железная. И я, пожалуй, отпущу попутный ветер, и останусь навсегда с тобою рядом. пожалуй, отпущу Попутный ветер и останусь навсегда Я не знаю, где еще на этом свете есть Такая же весна Я, пожалуй, отпущу Попутный ветер и останусь навсегда С тобою рядом